Ну, настрой сумасшедший, потому что первый раз хотел показать и тренеру, и болельщикам, что мы можем играть, и что я могу играть. И я поздравляю всех, это очень важная победа для нас. Спасибо. Ну, какая уверенность может быть, когда команды поменялись, и их команда на 80% поменялась, а наша на 80%. Поэтому просто хотели выходить и играть. Мы знали, что эта команда нам по силам. Я думаю, сказалось очень сильно стартовое какое-то волнение. Первые четыре минуты мы вообще не могли забить. То есть... Нужно было немножко успокоиться, но как-то оно затянулось, это волнение очень, в первой половине. Но ну, во второй половине за счет, зас... за, счет, за счет, Защитных... за счет защитных действий больше мы смогли остановить Бельгию. Не дали им легкие мячи забить. Слава Кравцова огромную работу сделал под кольцом. Дал нам возможность защищаться лучше. Его блокшоты сегодня нам очень сильно помогли. И пух последние два очка. Хотя очень много хороших бросков. Саша Мишула забил сегодня, молодой парень, которому Доверили сегодня хорошее игровое время. Я думаю, он определенно заслуживает этого времени, тем более с таким отношением и как он работает. Поэтому я думаю, нам нужно становиться крепче как команда, играть друг на друга, и тогда мы будем еще сильнее.